Ну что ж, самик, до БК-20 долезли мои руки до замены амортизаторов, амортизаторы пришли. Вот, ну, естественно, это все пластмасска, вся эта херня. Вот, получается, от уха до уха, ну, вот этот, получается, чуть длиннее, но пока я его не поставил. Этот вот, который стандартный, вот, если видно, то что вот в этом месте он, получается, в эту сторону смещен. То есть я его сейчас буду делать замену, что одного, что второго. Втулки, здесь вот они, 10 мм, то есть с одной стороны держите шестигранником, с другой откручиваете, там втулка, вот, а с другой стороны получается вот такой болт. Вот, оно вот так вот происходит. То есть болт откручиваете, потом втулку просто выпихиваете, вот, что одну, что другую, вот, и меняется полностью амортизатор, ничего такого сложного. Ну, еще плюс, как его, маятник все-таки начал скрипеть, сейчас буду его тоже раскручивать и, получается, смазывать. Короче, поменял я амортизаторы, получается, по сути, это все новое. Единственное, что я вот эти вот пластмасски убрал нахрен, чтобы их пружина не раздавила, чтобы потом все это не треснуло, и потом опять не пришлось их раскручивать. Поставил, которые были от стандартных амортизаторов, вот это вот, я не знаю, то ли это алюминий, то ли еще какой-то, ну, такой более плотный материал, не пластмасса. Вот. И получается, что штока, вот они, оригинальные, это не газлифты, это просто шток в колбе. Вот. И вот эти стандартные, вон как их колбасит. Что один, что второй. Вот. Эти, которые я купил, они по сути то же самое, это тоже не газлифты, это тоже такие же штока, но этот шток хотя бы в этой колбе держится нормально. Вот. И получается, эта пружина, ну, чуть-чуть пожестче. Можно, конечно, поставить оригинальную пружину обратно. Вот. Ничего такого сложного. Ну и получается, разобрал маятник. Получается, я с этой стороны сюда шестигранник, как некоторые говорили, не ставил, просто получается с другой стороны, вот, втулки, вот в ней вот этот вот болт. Вот, я его просто открутил болт, потом просто вот, грубо говоря, отверткой эту втулку вверх-вниз расшатывал, то есть, чтобы она потихоньку немножко вышла из этого паза. Вот, и потихоньку ее вытащил. И, как видите, здесь нету никакой ни смазки, ничего. Вот, это втулка с той стороны. Вот, то есть, чуть-чуть ее, вот эту часть я расшатал, вот, чтобы понять, во что, грубо говоря, упираться, чтобы ее выбить в эту сторону, с той стороны, через вот эту втулку. Вот, то есть, чуть-чуть расшатал, там буквально на полсантиметра. Вот. И либо здесь захватился чем-нибудь ее и начал тоже растащивать и вытащил, либо с той стороны ее выбивать. И получается потом вторую проще выбить, просто долбишь в нее и все. Вот. Сейчас буду ее, получается, смазывать, вот, и обратно все это ставить. Смазывать будем, что есть в гараже. За этим, думаю, сойдет. Она тут уже не знаю, сколько ей лет, от минус 60 до плюс 90. На все случаи жизни банка. Вот. Получается все. Посмотрим, насколько хватит этих амортизаторов. Вот. И сейчас смажу этот маятник, посмотрим, через сколько он опять заскрипит.